Ребят, всем привет! Кто помнит видео, как я обещал поездку на море? Сегодня будет это долгожданное видео, но так как идет дождь, съемка будет очень короткая. Смотрите, все смотрите. Красивая картина. Идите, сфоткаемся. Сейчас, подожди. Смотри, какие цветочки, блин, они такие прикольные. Вообще, очень мне нравится на море. Вот. Сейчас мы сфоткаемся. Короче, сейчас. А всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Будет еще много видео про путешествия.